В эфире обзор новостей экономики, в студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Министерство промышленности и торговли выступило с предложением оказывать продовольственную поддержку некоторым категориям россиян путем перечисления денежных средств, с помощью которых они смогут купить продукты. Заместитель главы Минпромторга Виктор Евтухов направил в правительство доклад, в котором перечислены разработанные ведомством меры, направленные на обеспечение приоритетной поддержки наиболее нуждающихся слоев населения. Речь, в частности, идет о беременных и кормящих женщинах, детях всех возрастов, а также о людях, которые находятся в учреждениях социальной сферы, например, в больницах и интернатах. В Минпромторге уверены, что такой поддержкой для россиян могут стать продукты здорового питания в рамках развития внутренней продовольственной помощи. Россияне, относящиеся к некоторым категориям, получат от государства новые выплаты. Соответствующий указ подписал президент Владимир Путин. Он носит название о дополнительных государственных гарантиях отдельным категориях граждан. К ним относятся медицинские специалисты из числа военных, служащие в МВД, Федеральной службе исполнения наказаний, Росгвардии и Государственной пожарной службе, оказывающие помощь и осуществляющие транспортировку пациентов с коронавирусом. Представители указанных категорий госслужащих получат единовременные выплаты в размере 68 811 рублей. Дополнительным основанием для выплаты станет заражение коронавирусом, из-за которого они будут временно отстранены от воинской службы и своих непосредственных обязанностей. Правительство России по поручению президента Владимира Путина проработало вопрос индексации пенсий работающих пенсионеров. Уточняется, что Кабмин уже подготовил предложение по этой теме. Доклад передан в администрацию президента. Пенсии работающим пенсионерам перестали индексировать в 2016 году ради сокращения дефицита пенсионного фонда. В октябре 2020 года вопрос о возобновлении индексации вернулся на повестку дня. Однако тогда в Минфине от идеи отказались. Президент Владимир Путин в середине декабря 2020 года назвал условием для возврата индексации наличие бюджетного обеспечения. В то же время он отметил, что в условиях пандемии и падения доходов вопрос индексации очень важен. Правительство внесло в Госдуму законопроект, который позволит банкам и другим организациям самостоятельно обновлять данные о клиентах с портала госуслуг, а также для подтверждения личности использовать водительские права. Согласно законопроекту, теперь банки, страховые и другие организации смогут проводить идентификацию граждан. Сейчас эта возможность доступна только некоторым финансовым учреждениям и только для узкого круга целей. Также предлагается увеличить лимиты по операциям, по которым идентификация не проводится. Например, при оплате полиса ОСАГО идентификация не потребуется, если сумма меньше 40 тысяч рублей. Раньше она была на уровне 15 тысяч. Минэкономразвития России предложила продлить на 2021 год выдачу антикризисных субсидий отраслям, пострадавшим от пандемии. В частности, речь идет о туристической отрасли, а также о сфере общепита и гостиничного бизнеса. Министерством уже разработан проект постановления, дающий регионам и муниципалитетам возможность предоставления субсидий из бюджетов субъектов страны и местных бюджетов в текущем году. Субсидии будут выдаваться для юридических лиц и индивидуальных предпринимателей, деятельность которых связано в том числе с производством и реализацией подакцизных товаров. Тем временем российский рынок общественного питания восстановится после пандемии не ранее, чем через 2 года, прогнозируют эксперты отрасли. Согласно данным Росстата, за 11 месяцев прошлого года оборот российского рынка общественного питания снизился на 21% до 1 миллиарда 200 миллионов рублей. При этом в 2021 году, по мнению экспертов, потенциально рынок общепита в России может вырасти на 17%. Отмечается, что среди основных драйверов роста общепита в этом году можно выделить накопленный спрос, так как люди соскучились по выходам в свет, а также сезонность. В летний период активное посещение точек общепита традиционно возрастает. Также отмечается наличие свободной инфраструктуры. Не пережившие пандемию компании освободили площади, которые могут быть заняты новыми, а также теми, кто остался на плаву. К этому часу у меня пока вся информация.